Всем доброго денечка. Лето шагает по планете, шиповник цветет. Какая красота и благоухание вокруг. Хочется петь от счастья в теплый знойный денек. Некоторые бутончики уже отпали, а некоторые, как розы, красивые цветут, душистые и в чай. Подхожу к залитой солнцем полянке. Чистота кругом, умиротворение. Птицы поют, да поют очень заливисто. Там сороки трещат, тут вороны каркают. Лето. Замечательное лето. Как говорят, охарактеризуйте лето в двух словах. А я могу в двух буквах. Ах! По проторенной дорожке отправляемся на родник. Солнышко проблескивает между сосен. Чисто, опрятно кругом. Приятно дышится в сосновом лесу. А вот и наш живительный источник. Наш замечательный родничок. После знойного трудового дня хочется набрать в бутыле прозрачной-прозрачной водички, закрутить их пробочками и умыться. И посмотрите, какая вода. Она просто бодрит. Всем хорошего дня!